Надо награждать, надо поощрять героев. Ну, не должны подвиги парней, подвиги военных оставаться незамеченными. Это, это правильно? А линии фронта, майти воеватели, что подготовлены, те кто в мисску военчестве начал добровольцы им на, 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 на равенке утратить? В идеале, конечно, должна быть профессиональная подготовленная армия, но на момент начала вот этих всех боевых действий, на момент начала, то э, все помнят, в каком положении, в каком состоянии была армия. И э, тогда помощь, участие добровольцев, э, добровольческих отрядов, конечно же, сыграла очень э, огромное значение. Но, к сожалению, сам как доброволец и представитель добровольческого батальона, ну, сейчас, сейчас полка, І уміння, які необхідні в Люди, які пройшли АТО, люди, які захищали країну, люди, які продемонстрували свої навчальні найкращі якості, сьогодні потраплять в Верховну Раду і принесуть той дух е патріотичний, е бойовий, який антикорупційний, який конче потребує зараз Верховна Рада. я буду лише, в цьому лише радіти.